Меня зовут Максим. Эта история произошла несколько лет назад, в начале сентября. Я тогда часто ездил на рыбалку один. Не потому, что любил какие-то экстремальные походы или специально искал приключения. Наоборот. Мне нравилось найти тихое место, где нет связи, людей и городского шума, поставить палатку возле воды и хотя бы пару дней никуда не торопиться. Одно такое место я знал на небольшой таежной реке. От города туда было около 150 километров. Большая часть пути нормальная, но последние 30 приходилось ехать по старой лесовозной дороге. Сам берег находился еще примерно в километре от дороги. Машину обычно оставляли на небольшой сухой площадке между соснами, а дальше шли пешком. Именно поэтому случайных людей там почти не было. Я приехал ближе к 5 вечера. Погода стояла хорошая. Днем было около 15 градусов, но к ночи обещали похолодание. Машину поставил на знакомом месте, взял палатку, спальник, рюкзак, продукты, фонари и удочки. С собой был небольшой топор и спутниковый телефон. Обычная мобильная связь пропадала еще километров за 20 до реки, а спутниковый телефон я последние годы старался брать всегда, если ехал один далеко от трассы. До берега дошел минут за 20, место почти не изменилось. Небольшая ровная поляна, сосны, река метров 25 шириной, на противоположной стороне сразу начинался густой лес. Вода не глубокая возле берега, но ближе к середине течение довольно сильное. Я поставил палатку метрах в 15 от воды, чуть дальше было старое кострище. Судя по углям, кто-то стоял здесь до меня, но явно не сегодня. Собрал сухих веток, потом сходил с удочкой вниз по течению. К 8 вернулся с 2 небольшими харилсами. Развел костер, приготовил рыбу, поставил чайник. Все было совершенно обычно. Такие вечера я и любил. Сидишь возле огня, вокруг уже темно, слышно воду, иногда треснет ветка где-нибудь далеко в лесу. Но при этом ты понимаешь, что машина недалеко, продукты есть, спальник сухой. Никаких проблем. Часов в 11 я хотел уже ложиться, но сна почему-то не было. Подкинул дров и еще немного посидел у огня. Ближе к полуночи стало заметно холоднее. Над рекой начал появляться тонкий туман. Противоположный берег постепенно растворился в темноте. Я сидел, смотрел на угли и впервые услышал плеск. Где-то выше по течению. Один раз. Будто кто-то наступил в воду. Я поднял голову. Тишина. Через минуту повторилось. Плеск. Потом еще один. Я решил, что это животное, бобр, может быть, или кто-нибудь спустился к воде. Взял фонарь и направил луч вверх по реке. Ничего. Вода, камни, кусты. Посветил на противоположный берег. Тоже пусто. Вернулся к костру. Минут через 15 все прекратилось. Я уже почти забыл об этом. Около 2 часов ночи собирался наконец залезть в палатку. И в этот момент за моей спиной тихо сказали: «Мужик». Я настолько не ожидал человеческого голоса, что буквально вскочил, схватил фонарь, развернулся. На границе света стоял мужчина, метрах в 15, высокий, лет 45, может 50, темная куртка, штаны мокрые почти до колен, одна штанина вся в грязи, на лице несколько свежих царапин. Он сразу поднял руки. «Спокойно, я один». Я продолжал светить ему в лицо. «Ты кто?» «Сергей». «Откуда ты здесь?» Он сделал шаг вперед. Я сказал: «Стой пока там». Он остановился, не спорил. Это немного успокоило. «Можно у огня погреться?» — спросил он. «Замерз уже». Я несколько секунд думал. Человек действительно выглядел так, будто несколько часов ходил по лесу. Никакой сумки, никакого оружия, даже фонаря в руках нет. «Подходи». Он медленно подошел, сел на бревно, протянул руки к костру. Я поставил рядом кружку. «Чай будешь?» «Буду». Налил ему. Сергей взял кружку обеими руками. Первые минуты почти ничего не говорил, только грелся. Я заметил, что он постоянно смотрит через реку. Не туда, откуда пришел, а именно на противоположный берег. «Заблудился?» — спросил я. «Вроде того». «Машина где?» «Выше». «Далеко?» «Километров 5». Я удивился.
А сюда зачем пошел? Он не ответил. Сделал несколько глотков, потом спросил. У тебя фонарь долго держит? Этот часов 5. Запасной есть? Есть. Он посмотрел на костер. Дров хватит до утра? Хватит. И после небольшой паузы сказал. Тогда не туши. Почему? Просто не туши. Сергей, ты среди ночи вышел из леса мокрый, без вещей и первым делом попросил меня не тушить костер. Может, объяснишь? Он снова посмотрел через реку. Если увидишь свет на той стороне, не кричи туда. Какой свет? Фонарь. Мне уже начало казаться, что мужчина либо сильно напуган, либо с ним что-то не в порядке. Кто там? Не знаю. Я даже усмехнулся. В смысле не знаешь? Он не ответил, и почти сразу его лицо изменилось. Сергей смотрел куда-то мне за плечо. Я обернулся. На противоположном берегу между деревьями горела маленькая белая точка. Фонарь, совсем обычный, метров, наверное, 150 от нас. Свет держался несколько секунд, потом погас. Я посмотрел на Сергея. «Это?» Он кивнул. Через несколько секунд фонарь появился снова, уже правее. Погас. Потом еще метров на 20 правее. Кто-то шел вдоль противоположного берега. Может, рыбак? Сергей тихо ответил. Я тоже сначала так думал. Я хотел крикнуть, но вспомнил его просьбу. Рассказывай. Он поставил кружку возле ног. Я приехал не один, с Олегом. Они стояли выше по течению примерно километрах в 5. Приехали утром. Все было нормально. Около 9 вечера Олег пошел проверить снасти ниже лагеря. Должен был вернуться минут через 20. Не вернулся. Сергей сначала не переживал. Потом прошло 40 минут. Час. Он взял фонарь и пошел искать. Примерно в километре от лагеря нашел возле воды Олегов фонарь. Лежал на камнях, включенный. Самого Олега нет. Сергей кричал. Никакого ответа. А потом на противоположном берегу появился свет. «Такой же, как сейчас?» – спросил я. «Такой же. И ты решил, что это Олег?» «Да». Сергей крикнул его имя. Фонарь на том берегу трижды мигнул. Они с Олегом действительно использовали такой сигнал. 3 коротких вспышки означали примерно «вижу тебя». Сергей решил, что товарищ каким-то образом перешел реку. Пошел вниз по течению, чтобы найти мелкое место. А свет двигался параллельно ему. «Подожди», — перебил я. «А лодка?» «Была у лагеря. Значит, мог переплыть». Одежда Олега осталась сухая. Я не понял. Сергей продолжил. Минут через 40 он вернулся в лагерь. И нашел Олега. Тот лежал возле самой палатки. Живой. Оказалось, подскользнулся на мокром камне, подвернул ногу и довольно сильно ударился. Пытался идти обратно. До лагеря добрался сам. И что? Я спросил его про фонарь. А он сказал, что фонарь потерял сразу после падения. Так ты его нашел? Да. Сергей посмотрел на противоположный берег. Белый свет снова появился между деревьями. Теперь почти напротив нас. А тот продолжал светить. Я почувствовал, как мне стало немного не по себе. Но пока все равно существовало простое объяснение. Другой человек, охотник, рыбак, кто угодно. Почему ты ушел от Олега? Нога сильно опухла. Я решил добраться до машины и подъехать как можно ближе. Потом на дороге заблудился. А Олег один остался? Сергей кивнул. Спутниковый телефон есть? У него маяк остался, но нормальной связи нет. У меня есть спутниковый. Сергей впервые посмотрел на меня с облегчением. Тогда утром вернемся. Я предложил позвонить прямо сейчас, но он сказал, что Олегу ничего критического не угрожает, а координаты своего лагеря Сергей точно назвать не сможет. Лесовозок там несколько. Проще утром пройти вдоль реки. Свет напротив погас. Мы сидели еще минут 20. Разговор постепенно стал обычнее. Я уже начал думать, что Сергей просто слишком сильно испугался после нескольких часов в лесу,
А потом он замолчал. «Что?» Он поднял руку. «Слушай». Я прислушался. Сначала только вода, потом где-то выше по течению плеск. Еще. Будто человек входит в реку. Я направил туда фонарь. Слишком далеко, ничего не видно. Сергей встал. Плеск продолжался несколько секунд, потом прекратился. «Может, он переходит реку?» — сказал я. Сергей смотрел на воду. «Может». Прошло около 5 минут. Я сел обратно. И тут Сергей схватил меня за рукав. «Максим». Он смотрел в сторону леса за моей палаткой. Я повернулся. Между деревьями горел белый фонарь, уже на нашем берегу, метрах в 150. Я сразу встал. Вот теперь ситуация изменилась. Кто-то действительно перешел реку. Но мы не слышали, чтобы кто-нибудь вышел из воды рядом с лагерем. «Эй!» — крикнул я. Сергей резко повернулся ко мне. «Я же сказал, не кричи. Это человек». Фонарь погас. Я продолжал смотреть. Ничего. «Может, идет к нам?» Сергей тихо произнес. «Поэтому и надо уходить. Ты же говорил не тушить костер». Я думал, он останется там. Я спросил, кто он? Я не знаю. И почти сразу из леса раздался голос. «Серега!» Сергей буквально застыл. Голос был мужской, обычный, негромкий. «Серый!» Я посмотрел на Сергея. «Это Олег?» Он медленно кивнул. Голос его. Из леса снова. «Серега, иди сюда!» Я даже почувствовал облегчение. Значит, дошел. Сергей не двигался. Он не может. Почему? С такой ногой он километр не пройдет, а здесь 5. Голос снова. «Серый!» Сергей набрал воздух. «Олег?» Я схватил его за плечо. «Не надо!» Из темноты ответили. «Я ногу сломал. Иди сюда!» Сергей посмотрел на меня. В свете костра я увидел, что он действительно побледнел. «Что?» Он ногу не ломал. «Может, стало хуже?» Сергей покачал головой. Он бы не сказал так. Голос больше не повторился. Мы стояли минуту. Потом Сергей сказал: «К машине». Я тоже уже не хотел оставаться. Тушить костер не стали. Я специально подкинул 2 больших полена. Возле палатки поставил запасной фонарь и направил его так, чтобы освещал вход. Издалека должно было казаться, что мы все еще здесь. С собой взял рюкзак, спутниковый телефон, основной фонарь и ключи от машины. Остальное оставил. К машине была нормальная тропа. Днем 20 минут. Ночью немного больше. Мы пошли без света. Луна иногда пробивалась между облаками. Первые метров 200 прошли спокойно. Позади оставался теплый свет костра. Потом он скрылся за деревьями. Я включал фонарь только там, где совсем ничего не было видно. Минут через 10 Сергей резко остановился. «Не трикайся». Я услышал справа хруст. Потом еще. Кто-то двигался параллельно нам. Не прятался особенно. Ветки ломались одна за другой. Я направил фонарь. Луч прошел между соснами. И на секунду я увидел человека. Настоящего человека. Метров 30 от нас. Темная одежда. Среднего роста. Он стоял боком. Как только свет попал на него, резко шагнул за толстую сосну. «Эй!» — Сергей дернул меня за руку. «Идем!» Мы ускорились. Я постоянно смотрел направо. Никого. Через минуту шаги снова появились. Теперь немного позади. Я уже не сомневался. Нас преследовали. Оставалось метров 400 до машины. Мы перешли почти на бег. Сергей после нескольких часов в лесу двигался тяжело. Я постоянно его подгонял. И вдруг впереди между деревьями показалась машина. Никогда еще я так не радовался собственным фарам, хотя они были выключены. Подбежали. Я открыл двери. «Садись». Сергей прыгнул на пассажирское. Я за руль. Повернул ключ. Двигатель запустился. Поработал секунду и заглох. Я замер. Сергей посмотрел на меня.
Еще. Повернул. Стартер крутит. Двигатель схватывает. Почти запускается. И снова тишина. Что с ней? Не знаю. До этого никаких проблем. Я попробовал 3-й раз. Мотор завелся. Обороты прыгнули. Потом начали падать. Я нажал газ. Двигатель захлебнулся и заглох. Сергей сказал: «Фары выключи». Они и так выключены. Все выключи. Мы сидели в полной темноте. Стекла начали запотевать. Я опустил боковое окно на несколько сантиметров. Снаружи тишина. Потом Сергей шепнул: «Там». Я посмотрел. Между деревьями, метрах в 40, стоял человек. Сейчас я видел его гораздо лучше. Мужчина. Темная длинная куртка. Голова не покрыта. Лица не разобрать. Он просто стоял и смотрел в нашу сторону. Я тихо спросил: «Это Олег?» «Нет». Человек сделал несколько шагов к машине. Я снова повернул ключ. Стартер. Ничего. Мужчина продолжал идти. «Давай», — прошептал Сергей. Еще попытка. Двигатель схватился. Начал работать неровно. Я не отпускал газ. Человек был уже метрах в 20. Я включил фары. Свет ударил по деревьям. На секунду мужчина оказался полностью освещен. Обычный человек. Худой. Мокрая темная одежда. Лицо бледное. Он прикрыл глаза рукой. И после этого побежал к машине. «Газуй!» Я включил передачу. Колеса сразу провернулись в мокрой грязи. Машина почти не двинулась. Мужчина приближался. Я сильнее нажал газ, колеса бросили грязь назад, машину повело боком. Сергей обернулся. «Быстрее!» Мужчина оставался метров в 10, потом в 5, и, наконец, шины зацепились. Машину буквально выбросило из колеи. Я вышел на лесную дорогу. В зеркале успел увидеть человека. Он остановился, не пытался догонять, просто стоял посреди дороги. Через несколько секунд исчез в темноте. Мы ехали молча. Двигатель продолжал работать неровно. Иногда обороты проваливались. Мне приходилось держать газ. Я спросил: «Куда?» Сергей показал вперед. «На следующей развилке направо. Мы домой едем. Олег там». Я повернулся к нему. «Ты серьезно?» «Максим, я его не брошу. Мы только что от кого-то ушли, поэтому и надо забрать Олега сейчас». Он был прав. Оставить человека одного после такого я тоже не мог. До лагеря Сергея по дороге получалось немного дальше, чем вдоль реки. Километров 7. Дождя не было, но дорога сырая. Машину кидало в колеи. Через несколько минут двигатель вроде выровнялся. Я немного расслабился, и тогда в зеркале появились фары. Далеко позади. Одна машина. «Видишь?» Сергей повернулся. «Вижу. Кто там еще ездит?» «Ночью? Не знаю». Сначала я не переживал. Может, охотники, может, лесники. Но фары приближались слишком быстро. Я прибавил. Сзади тоже ускорились. На прямом участке расстояние заметно сократилось. «Сергей!» «Вижу. Это может быть тот мужик?» Он был пешком. Машина где-то могла стоять. Мы подошли к развилке. «Куда?» «Налево». Я свернул. Сзади машина тоже повернула. Теперь сомнений стало меньше. Нас действительно преследовали. Дорога ухудшилась. Глубокая колея, лужи. Быстро ехать опасно. Но машина сзади держалась. Иногда фары полностью исчезали за поворотом. Потом снова появлялись. Я спросил: «Есть другой путь?» «Через километр будет развилка. Направо». До нее добрались минуты через 3. Я резко свернул. Проехал метров 500. Посмотрел в зеркало. Темно. Фары исчезли. Мы выдохнули. Может, ему вообще в другую сторону надо было? Сергей пожал плечами. Еще несколько минут ехали медленно. Потом я резко ударил по тормозам. Впереди стоял автомобиль. Темный, старый внедорожник. Поперек дороги. Фары выключены. Водительская дверь открыта. Я смотрел и не понимал. «Это он?» Сергей тихо произнес: «Не знаю». «Как он нас обогнал?» «Никак.
Дорога одна. Мы только что ехали впереди. Объездов на этом участке нет. Я включил дальний свет. В салоне внедорожника никого. Возле машины тоже. «Назад», — сказал Сергей. Я включил заднюю передачу. И в этот момент возле открытой водительской двери появился мужчина. Не вышел из машины. Он как будто просто возник из темноты за ней. Стоял, смотрел на нас. Я начал сдавать назад быстрее. Мужчина сделал несколько шагов. Потом остановился. Развернуться удалось на небольшой площадке между деревьями. Я вывернул руль, зацепил ветками бок машины, но мне было все равно. Как только нос оказался в обратную сторону, нажал газ. В зеркале внедорожник остался стоять. Фар так и не включили. Через несколько минут Сергей показал другой поворот. Здесь можно выйти к нашему лагерю с другой стороны. Дорога была еще хуже, но выбора не было. Машина снова начала подергиваться. Один раз двигатель почти заглох. Я уже представлял, как мы остаемся здесь посреди леса. Но он удержался. До лагеря добрались примерно через 20 минут. Фары выхватили зеленую палатку, потухший костер, лодку возле воды и человека возле дерева. Сергей открыл дверь еще до полной остановки. «Олег!» Мужчина поднял голову. Живой. Сергей подбежал. Я заглушать двигатель не стал. Олег сидел на земле, вытянув правую ногу. Лицо уставшее. «Ты где был?» – спросил он. «Потом. Встать можешь?» «Нет». Мы подхватили его с двух сторон. Посадили на заднее сиденье. Я спросил. «Ты отсюда сегодня уходил?» Олег посмотрел на меня. «Куда я уйду? К реке?» «Нет». Сергей спросил. «Ты меня звал?» «Когда?» «Ночью». «Я орал пару раз после того, как ты ушел». «Во сколько?» «Часов в 10». Сергей посмотрел на меня. В 2 часа Олег точно не кричал. Я спросил. «Фонарь где?» Олег показал возле палатки. На земле лежал фонарь. Переднее стекло разбито, корпус треснул. «Он работает?» «Нет, после падения умер». Я поднял его, нажал кнопку. Ничего. Сергей сказал. «Это тот самый». Мы переглянулись. Потом я спросил Олега. «А темный внедорожник чей?» Его выражение изменилось. Он опять приезжал. Я замер. «Кто?» Олег посмотрел на Сергея. «Ты ему не сказал?» Сергей покачал головой. Оказалось, еще вечером возле их лагеря действительно появился старый темный внедорожник. Остановился на дороге метрах в 100. Мужчина сидел за рулем. Никто не выходил. Минуты 2 просто смотрел в их сторону. Потом развернулся и уехал. «Как выглядел?» Олег пожал плечами. «Не видел, далеко». «Один был?» «Вроде». Это хотя бы объясняло часть событий. Человек на дороге, машину, возможно, фонарь, возможно, преследование. Сергей сказал. «Собираем самое нужное и уезжаем. Палатку оставили, снасти тоже. Взяли документы, рюкзаки и несколько вещей. Олега уложили на заднее сиденье. Я снова повернул ключ. Двигатель запустился нормально. Мы поехали. До основной лесовозной дороги оставалось километров 15. Первые 10 минут все было спокойно. Сергей рядом молчал. Олег сзади рассказывал, как упал. Обычная случайность. Шел возле воды. Камень под ногой поехал. Фонарь вылетел. Ногу подвернул. Потом долго полз обратно к лагерю. Я спросил. «Ты кого-нибудь видел?» «Нет». «Совсем?» Он помолчал. Один раз показалось, что кто-то стоял возле воды. Сергей повернулся. «Когда?» «Когда я уже возле лагеря лежал». «Кто?» «Откуда я знаю? Темно было». «На нашем берегу?» «Да». После этого в машине снова стало тихо. Минут через 5 Олег сказал. «Не тормози». Я посмотрел в зеркало. «Что?» Впереди, на дороге стоял человек. Прямо посередине, до него метров 100. Фары освещали фигуру по мере приближения. Темная одежда, руки вдоль тела. Он не двигался. Я сбросил скорость. Сергей сразу сказал. «Не останавливайся». Я сигналил. 1 раз, 2.
Человек не реагировал. Оставалось метров 50. Я начал искать глазами место, где можно объехать. Справа глубокая канава, слева деревья. Что делать? Медленно езжай. 30 метров. 20. И только тогда мужчина повернул голову в нашу сторону. Свет фар полностью падал на лицо. Мне показалось, что это тот самый человек, который бежал к машине. Я не успел рассмотреть точно. Он сделал один шаг, потом второй, и спокойно ушел с дороги в лес. Мы проехали мимо. Я посмотрел вправо. Между деревьями его уже не было. В зеркало. Мужчина снова вышел на дорогу. Стоял и смотрел нам вслед. Я нажал газ. Больше никто не говорил. До широкой лесовозки добрались минут через 20. Там уже можно было ехать нормально. Обычная мобильная связь появилась еще позже. Мы остановились. Сообщили знакомым, куда едем. Олегу нужна была больница, но состояние было стабильным. На трассу вышли уже под утро. Только там впервые спокойно остановились. Сергей вышел покурить. Я проверил машину. Никаких очевидных проблем. Двигатель работал ровно. Почему он несколько раз глох возле моего лагеря, я так и не понял. Возможно, сырость, возможно, какой-то контакт. На следующий день машину проверили. Ничего серьезного не нашли. С Олегом тоже все закончилось относительно нормально. Сильное растяжение и ушиб, без перелома. Но кое-что мы обсуждали еще долго. Тот темный внедорожник. Если предположить, что за рулем был тот же мужчина, многое становилось понятнее. Он мог находиться в районе все это время. Мог ходить по лесу. Мог переправиться через реку. Мог светить фонарем. Мог даже преследовать нас. Мы не знали, зачем. Может, хотел напугать. Может, считал эту территорию своей. Может, был просто ненормальным. Но две вещи в эту версию не вписывались. Первое – голос. Сергей знал Олега много лет и был абсолютно уверен, что ночью из леса его звал именно Олег. Даже интонация была его. Олег утверждал, что в это время лежал в своем лагере и молчал. Вторая вещь обнаружилась еще до того, как мы окончательно уехали. Когда Сергей и я помогали Олегу дойти до машины, я заметил следы возле воды. Не придал значения. Но Олег сам потом попросил посмотреть. На влажном песке рядом с тем местом, где он упал, были отпечатки босых ног. Обычные человеческие, примерно 43 размер. Они выходили прямо из воды, шли к тому месту, где Олег какое-то время лежал после падения. Останавливались буквально в нескольких шагах, а затем разворачивались и снова уходили к реке. Никаких отпечатков обуви рядом. Сергей был в ботинках. Я тоже. Олег в резиновых сапогах. Кому принадлежали босые следы, никто из нас не знал. Мы тогда не стали идти дальше вдоль берега. Ночь и без того затянулась. Через пару минут сели в машину и уехали. Уже на обратной дороге, километрах в 5 от того места, Сергей внезапно попросил меня сбросить скорость. Я подумал, что ему плохо. Он смотрел через боковое стекло в сторону реки, которую еще местами было видно между деревьями. «Видел?» — спросил он. «Что?» «Ничего». Я хотел переспросить. И тогда среди деревьев на другой стороне реки появился белый огонек. Один короткий сигнал. Темнота. Второй. Темнота. Третий. И больше свет той ночью мы не видели. Я потом еще долго пытался придумать нормальное объяснение. Человек с фонарем существовал. Внедорожник существовал. Мы видели его своими глазами. Возможно, именно этот мужчина всю ночь ходил вокруг лагерей. Но кто тогда звал Сергея голосом Олега? Почему свет на противоположном берегу подавал их личный сигнал? И почему возле человека, который несколько часов лежал с поврежденной ногой, кто-то босиком вышел из холодной сентябрьской реки, постоял рядом и снова ушел в воду? Ответа у меня нет. И, если честно, искать его я больше не хочу. На ту реку я после этого ни разу не возвращался. Если вам нравятся такие истории, заходите в наш телеграм-канал «Голос Перевала».
Там мы обсуждаем выпуски, делимся дополнительными историями и вместе выбираем темы для следующих рассказов. Ссылка на Telegram находится в описании под видео. Подписывайтесь, там будет много того, что не попадает на YouTube.